Привет, ребята и девчата! Сегодня 1 марта, так что всех поздравляю с наступлением весны. И да, солнце уже жарит вовсю. Температура сегодня +2, +4. Вообще день просто супер день. Вот, ну и да, канал у меня на природу, и я опять на природе. Сегодня у нас с вами опять небольшой поход выходного дня. Ну, сегодня пятница, вот, но у меня выходной, могу себе позволить. Итак, иду опять на туристических лыжах. Те же самые мои лыжи, рюкзачок. Значит, лыжи еще разочек довел. То есть я крепление у них переставил еще на 4 сантиметра вперед сюда вот от центра тяжести. То есть в общей сложности у меня на 8 сантиметров от центра тяжести смещены крепления вперед. И это супер, потому что уже все, отдача убралась, пятка не тонет. Ну, то есть отлично. Плюс первую половину лыж от носка до крепления я смазал парафином жидким. Ну, по погоде, да, там парафин от +6 до -1 градуса. От +6 до -2. Вот. То есть отдачи нет, но при этом у лыж хорошее скольжение вперед. Ну, то есть отлично себя ведут. Итак, как я сказал, сегодня у нас небольшой поход выходного дня. За территорию города, за черту города я уже вышел. И сейчас мы с вами идем вон туда, за железку, за трассу, за окружную дорогу, туда в поля. Ну, там посидим. Там по полям пройдемся туда подальше еще, в лесочек такой небольшой, ну, в деревца. Там леса нет, такие деревца. Посидим, пожжем костерочек, кое-что пожарим, почилим. Еще кое-какие там планы у нас сегодня есть. В общем, погнали. Все, дорогие друзья, идем. Сейчас мы вот вдоль этих посадочек пройдем. Но это не посадки, это кустарник здесь такой. В общем, мы идем, в принципе, в то же место, куда я ходил в самый первый поход свой. Вот. Ну а что, недалеко. Костерочек пожжем. И я еще недалеко иду, потому что да, как я сказал в самом начале видео, я переставил крепление вперед. И у меня сейчас тоже такой поход, ну, своего рода тестовый. То есть я смотрю, как ведут себя лыжи с креплениями, которые еще более подвинуты вперед. И ведут они себя хорошо. То есть пятка не тонет, отдачи нет. При этом, как я сказал, я переднюю половину лыж намазал парафином по погоде. Так что есть некоторое скольжение такое вперед. В общем, идти комфортно. Вот, но я все-таки чувствую, что длины лыж мне не хватает. Эти лыжи 1,80 м. А поэтому, долго не думая, я заказал точно такие же лыжи, потому что сами все лыжи мне очень понравились. Но по длине я заказал 1,90 м, на 10 сантиметров длиннее. И, собственно, вчера я их уже забрал. Да. Вот. Но сегодня 1 марта. Я надеюсь, снежок еще в полях полежит.
пару-тройку недель. Поэтому у меня все-таки есть еще в планах сходить вот на более длинных лыжах и сделать такой уже не с привалом, не с костром поход, а попробовать находить километраж. Вот, ну а пока идем костерок пожечь, почилить. Вот, ну и я там взял с собой различный шансовый инструмент. Вот, будет обзорчик, но этот обзорчик, он будет в другом видео. А сейчас у нас чисто такое походное видео, ПВД, поход выходного дня. Супер день, солнышко. Идем искать место для костра. Чем хороша зима и зимний поход, то что ты можешь пройти в тех местах, где летом на самом деле не пройдешь. Вот здесь летом не пройдешь. О, заяц тут напетлял. Хорошо. Он напетлял. Но это не свежие следы. Но все равно прикольно. Вот он. Так, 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 так. Потом прыг сюда. Потом прыг сюда. Погнал туда. Здесь он вперед-назад по одной и той же тропе. Зайчишка. Слишком в дебри залезать неохота. Я уже научный. Залезанием в дебри. Сейчас мы где-нибудь здесь найдем местечко. Здесь хорошо, тихо, прикрывает бугор. Ветра нет. Очень хорошо будет посидеть, пожечь костерок. Туда, что ли, попробовать? Сейчас посмотрим. Или вон туда. Вон туда он попробуем сейчас. Я в прошлый раз, когда на Арку ходил, ну, там видео был снят, как я там завалился в такой кустарник, проклял все. На самом деле завалиться в кустарник — это моя тема. Я так попадал в этих кустарниках, когда на рыбалку ходил со спиннингом. Залезешь куда-нибудь в такую жемь. Вот. Ты уже там зарекался, уже не лезь ни в какие кусты. И все равно попадешь куда-нибудь. Ну что, полезем. Так вот. Оп. Блядь. О, начинается. Начинается. В общем, какой еще я вывод сделал из этого сезона ходьбы на лыжах? Лыжи — это вообще не для зарослей. Ну вот в принципе. Ну, то есть, да, очень короткие охотничьи, либо снегоступы. Но никак не такие вот, не полевые, не длинные. Все равно без зарослей не обойдется. Ну, куда-нибудь залезешь.
елки-палки. Вот здесь нужно очень осторожно, вот, то есть прям до сантиметра, до миллиметра выбирать, куда поставить лыжу. Чтобы вот так вот между сучками. А то попадет вот сюда, вот не посмотришь, и все. И ты улетел носом вперед. Блин, что-то мне тут прям вот совсем не совсем. Вот это лес тут заколдованный. Вот что есть. Что-то мне прям вообще нет, не хочется здесь. По заячьей тропе пройти. Ну что, здесь где-нибудь? Нет, мне здесь не нравится. Мне здесь не нравится. Пойдем дальше по заячьей тропе. Ну, тут, походу, не только заячья тропа. Да нет, там заяц тут все бегает. Здесь они без следов. Старый сюда.
Ну вот. Вот будет наш лагерь сегодня. В лыжный поход, да и вообще в лес зимой, очень классно брать вот такие наколенники. Они из пенки, вообще ничего не весят. То есть это рыбацкая тема, да? Ну, рыбакам на лед вот так вот вставать на колено. Поэтому туристы не все об этом знают, как бы, да? Я на самом деле не видел вот наколенников у туристов, сколько роликов посмотрел. Ну, потому что не пересекается. Каждый думает, что у него вот все свое, все самое отработанное. Туристов рыбалка на самом деле не интересует. А меня интересует все, поэтому я как бы подмечаю, подгребаю отовсюду. Вот такие классные наколенники. Очень удобные. Прям буквально в рюкзаках куда-нибудь закинул. Сверху под клапан. Или вот у меня тут просторный карман такой. То есть они сразу в ближайшей доступности. В лагерь пришел. Надел их. Легко надевается. И все. Я могу свободно теперь вставать на колено. Вот, и до кучи к ним еще удобно прикрепить нож. На самом деле. Что я сейчас и сделаю. И он всегда под рукой. Здесь его вот так вот за голенище. И все. Нож под рукой. Всегда и также удобно засовывается. И все, он никуда не денется. Он здесь. А в поход обязательно высокую обувь, ну то есть чтобы от снега защищена была. Сейчас я вот в этих таких рыбацких сапогах, они очень удобные. Вот эти сапоги. То есть они лучше обычных сапог вот сплошных из Эва, да. Вот у этих сапог у них калош тоже из Эва, а верх мягкий, поэтому хорошо ходит голеностоп. И все-таки сапог он так сковывает. В сапоге хорошо топтаться вот на рыбалке по льду, да. И там преодолевать всякие вот эти, где вода, лед зальет около берега. Но меня эта тема не интересует, по воде там бродить. То есть эти сапоги, они мне, в принципе, и на зимнюю рыбалку и отлично показали себя для походов. Вот, либо трекинговые ботинки, у меня тоже там как бы есть, вот. И тогда на них сверху гамаши. Гамаши вообще отличная тема. Вот я сейчас кадр вставлю с моего первого похода. Вот это вот я в синих гамашах, и у меня там высокие трекинговые ботинки. Но это не трекинговые, это такие они на самом деле позиционируются как рабочие ботинки, но неплохо себя показали в походе тоже. Вот, правда, они тяжелее, вот, чем вот эти сапоги. Вот, но в этих вот трекинговых ботинках я на них сверху одел гамаши и вот лазил по глубокому снегу вообще без проблем. Ну и в этих вот сапогах тоже отлично себя чувствую. То есть на ногах обувь, да, либо ботинки с гамашами, либо высокие сапоги и вот такие наколенники. И все, и будете себя чувствовать. Как в сказке, да. Ладно, обустраиваем лагерь. В комментариях, как всегда, полно комментаторов, знатоков. Там один увидел, что я лопатой расчищаю место, ну, для костра, вот такое, пятачок для лагеря. И начал там завывать, значит, тоном бывалого. Лопата непрактична, вот мы тут на охоте, каждый грамм ноги давит. Ну, во-первых, я не на охоте, я ружье с собой не тащу.
Вот, раз, это во-первых. А во-вторых, в принципе, вот чем могут быть полезны мои видео, вот я начинающий в зимних походах, да, я не скрываю, не буду строить из себя тут бушкрафтера, гуру, хуюру, вот это все, да. Я начинающий, но у меня опыт пребывания на природе есть. То есть меня отец на реку брал с 3 лет. И мы стояли с палаткой там по 2 недели. Вот. Но в зимние походы, да, я не ходил. Вот. Но в принципе, как говорю, опыт есть. И как начинающий, вот я просто хочу вот сказать именно людям, которые, например, тоже либо начинают, либо не хотят там куда-то идти на охоту, в тайгу, там, не знаю, там лезть на Уральские горы, а просто выйти в поход выходного дня, либо в одиночку, либо тем более с семьей, вот, да, с семьей, и чтобы нормально, хорошо провести время, получить от этого удовольствие. На самом деле вот этих людей 90%. Поэтому для таких обычных людей, да, кто хочет просто сходить, подышать воздухом, побыть на природе, берите с собой небольшую лопатку. Вот. Более того, я посмотрел видео людей, которые ходят в зимние походы, на тот же самый на Урал, там, ну, серьезные ребята. Вот. Обязательно берут с собой лопату, вот, потому что там такой снег, он чуть ли не в человеческий рост. Люди тоже берут с собой лопату, обычно автомобильная лопата, но у меня вот была такая поменьше лопатка, она в принципе встает в рюкзак, и ей очень удобно работать, что я сейчас и буду делать. Ну и все. Большой пятак нам тут не надо чистить. Вот для костра тут самый раз. Все отлично. Очень быстро лопата. Потому что ногами раскидывать. Но это если табором идете, да? Там у вас охотники, человек 3, 4, там 5. Вы можете там ногами раскидывать. И то не все ногами раскидаете. Особенно если уже там целый день прошлындали, да, по лесу. Там сил, конечно, ногами раскидывать дофига, да? Но еще раз говорю, если человек там 5, табор, можно и ногами раскидать. А если, например, идет отец с семьей, да, там, жена и маленькие дети там, да, вот, то он как бы уже на себе все это волочет. И там ему еще ногами-то в лесу снег раскидывать. Вот лопатку, короче, взяли или в рюкзак, или вот сани волокуши за собой прицепляют, туда там кидают поклажу, ту же самую лопату и вперед. Здесь вязнет.
Там еще под одним из видео, где я показывал, как костер разжигать, я там разжигал его, значит, взял с собой бумажки и жидкости для розжига. И вот там народ пошел там резвиться в комментариях. Ой, блядь, с жидкостью для розжига, с бумагой разжигает. Без проблем. Понятно, да? Без проблем. Тоже без бумаги, без жидкости. Но на самом деле, если вы нормальный человек и идете, тем более с семьей, вы мужчина один, да? Или даже вы один идете в поход, не канифольте мозги ни себе, ни тем более сам окружающим, своим близким. У вас всегда должна быть бумага и жидкость для розжига. Они по объему и по весу практически ничего не занимают. Но вы можете попасть там в ситуацию, когда у вас там вообще сырой лес. Это вот здесь я сушь нашел, да, прошел дождь, у вас все дрова сырые. И так далее, и так далее. Поэтому всем вот этим, короче, комментаторам, ой, он разжигает с жидкостью для розжига и с бумагой. Да, с жидкостью для розжига и с бумагой. Но сейчас, специально для этих дебилов, я разжег вот без жидкости и без бумаги, да. Просто со спички с дров. То есть нет проблем. Не надо выеживаться, нужно отталкиваться от максимальной практичности. Мелочиться не будем сегодня. Зайдем по крупнику. Вот так вот. Вот такой вот у нас гламур сегодня будет.
Все, ребятки, приятного аппетита. Моя курица готова. Обалденная дичь. Ну все, я буду заканчивать свой ужин сегодня, потому что уже темнеет, камера плохо берет, снимает. Ну и сейчас еще посижу, минут 15-20, поем курочку, половину съем, половину с собой возьму домой. Когда с природы, с костерка приносишь что-нибудь жареное дома, открываешь, ух, оно вкусно пахнет. Я вот с прошлого похода, ну, первый раз, когда вот тоже ходил, мясо жарил, мясо тоже не все съел, вот, половину, в общем, домой принес, и дома развернул, прям, дымок, мясо прям на дымке, вот это, конечно, кайф офигенный, поэтому сейчас половину курочки съем, вот, половину с собой заберу, кофейку попью, вот, да буду двигать до дома. Все, ребятушки, всем пока. Всем добра, ходите на природу, занимайтесь активными видами отдыха, лыжи, бег, коньки, рыбалка, все что угодно, не сидите дома. Все, всем пока, до новых встреч.